Вот поставил небольшой ветерок. Вот тут у меня в пиках дает 10 ампер, 17 вольт, 10 ампер, 16. Не работает палочка от семерки. 16. Вот. То есть так вот как работает. Ну сейчас вот я еще ветер померяю какой. Ну такой, надо сказать, ветер. В общем, до 5 метров порыва. Вот он 10 ампер давал когда-то. Скорее всего, наверное, метров 5 был порыв. Ну так вот, что-то вообще. 3 там. Ну до 5 метров, в общем, порыв. Ну что, 17 на 10, 170 ватт. Вполне приемлемо, считаю. Вот. Надо еще с возбуждением побаловаться. Вот сейчас где-то на обмотку возбуждения поступает, ну, чуть больше трети выходного напряжения. Надо еще уменьшить, попробовать, что будет. Обороты поднимутся. Вот. Ну и как бы, конечно, страшно будет, когда обороты поднимутся. Ну и моща увеличится. Вот. Ладно. Замерз я сегодня ставить его. Минус 10. И ветер хоть и до 5 метров в секунду, но неплохо он пронизывает. Ну что, в целом ништячок. Пусть работает.